Товарищи и господа, продолжаю свой набег на приведение немножечко в чувство УАЗика, который у меня, наверное, такой крупный, происходит раз в 100 тысяч километров. И мне осталось только разобраться, почему не работают все скорости, кроме самой большой на печке. Но это, я думаю, в самую последнюю очередь буду заниматься. А вот сегодня я хочу решить проблему со скрипом задних рессор. Напомню, что менял рессор я довольно-таки недавно. И через некоторое время, ну точнее, через пару дней после того, как я сделал антикор машины растопом, у меня началось вот так вот. Вы знаете, обычно у меня этот звук ассоциируется с более приятными вещами. А у вас? Напишите в комментариях. Но вот в данном случае мне придется, сами знаете, чем заняться, лежа под УАЗиком, а не там, где обычно при таком звуке. И, в общем, я не знаю, что сделал с этими прокладками рессор. Значит, антикор растоп канадский. Но вот почему-то после его нанесения вот так вот началось. И причем даже если вот эти прокладки рессор вынуть, то звук прекращается. Также и он прекращается, если туда какую-нибудь смазку забить, например, графитную или ВДХу. Хватает примерно на несколько дней, а потом опять начинается. Но так как на ютубе сейчас прилетают страйки, не пойми за что, моему каналу, то комментарии включены только на Дзене и на ВК, и на Драйве 2, а также вообще сам этот видос целиком будет только на Дзене. Так что, если тема эта вам интересна, то переходите по ссылке в описании.